Привет. Привет. Я из Ярославля. Хорошо. Я из Украины, из Херсонской области. День пограничника отмечаешь? Российского, российского что ли, пограничника? Да. На чем мне отмечают такие праздники? Почему российского? Это и в советские, в советские времена, 28-го был День Пограничника. Я не живу в Советском Союзе, его не существует уже больше. А, не жила в Советском Союзе? Ну, как можно отмечать праздник государства, которого уже не существует? Что это за фигня какая-то? Как, как можно жить в прошлом? Почему, почему большинство россиян живут в прошлом? Зачем вы живете в прошлом? Как можно отмечать старые праздники, старую жизнь? Почему? Советский Союз это Советский Союз Советский Союз это тюрьма народов, это дно, это дно было. Как а вы же замечать, не, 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 не жили э, в Советском Союзе, откуда вы знаете, что Советский Союз был дно? Да. Когда э, Советский Союз распался и 15 республик да. получили свою независимость, все радовались. Вот поэтому радов... никто не хочет обратно в Союз. И Никто из всех государств, которые были в составе Советского Союза, не хочет обратиться. Вот смотрите, смотрите я вам могу простой пример привести. Смотрите, в Советском, Союзе, в Советском Союзе, вот я считаю, вот сейчас очень актуально, вот выбирая страну для проживания, ну, для своего, для комфортного проживания, первое, что нужно, первое требование к этой стране ⁇ это безопасность. Вот смотрите, в Советском Союзе э, дети ходили в школу сами с первого класса. Назовите мне хотя бы одну страну, где дети ходят в школу сами в первом классе. Я ходила в школу. Сейчас. И за ходят дитки сами. В автобусах. Автобус Сейчас... подъезжает, вот... подвозы диточок. Вот, вот. Що uh, ви uh, смотрите, uh, автобуси... У мене племінник, uh, племінник ходить в школу. І перший, і другий, і третій, і п'ятий ходить. Який, який, це, це про що говорить? Безопасність. Яка безпесть в СРСР Союзі була? Коли боялися говорити щось про Сталіна погане? Бо репресують, відправлять на Булах. Відправлять на Булах, чи Союз. що. Благодаря Сталіну Союзій. Заберуть, Союз. заберуть корову останню у людей. Посадить благодаря человека в Советский Союз выиграл войну отечественную. Нет, нет, самую великую нет. войну. Война началась за Сталину. Сталина. Война началась, да. потому что Сталин привел всю войну в Советский Союз. Сталин принес войну в Советский Союз. Так, так. А, это Сталин виноват, так, что с началась, да? Сталин а, с Гитлером двох. Сталин был фашистом, Гитлер вот, нацистом. Я зрозумів, я поняв. Ну стільки людей, як Сталін. Сталін людей за, за людей не вважав. Це для нього був ресурс. Так само і Путін не вважає росіян за людей. Це ви для, для нього ресурс. А ви не ресурс для Європи? Ні. Ні? Ні. А скажіть, а для чого Європа вам допомагає? Ну, бо ми боремося, нічого. бо ми боремося за справедливість. Ім какої, а їм який смисл? То есть, а, ані за справедливість. тому що ми знаходимося, э... тому що ми знаходимося в центрі Європи. Безпека України це безпека Європи, І що? тому що вони не хочуть, щоб така країна дегенератів приближалася до них ближче. Тому вони нам допомагають, тому що ми боремося за свою свободу, тому що ми боремося за демократичні цінності. У вас немає свободи, ми... у вас немає свободи. Це, це не тобі вирішувати, це не тобі дай -дай -дай. вирішувати, що в мене є. У вас нет Это свободы. я решаю, вот что у меня смотри, нет. Вот смотри, я живу в России, ты живешь на Украине. Ты свободная, я нет, да? В Украине я живу. Рівень свободы. Есть статистика. Есть международная статистика, да, где выраховывают рівень свобод у каждой стране. Так, от в Україні під час військового стану більше свободи у людей ніж у Росіян. Давай можеш мені назвати те, що у тебе ти то, що ти можеш робити, а я ні. От можеш назвати. Вот давай. Давай перше я могу а ты нет, не можу вибирати президента. Ти зараз – ні, не можеш. можу. звісно, можу закінчиться війна. Я в я шість президентів выбирать? в Україні помінялися шість президентів. А ви вибираєте не президента, а Путіна. У вас вибори. Скажи мені, будь ласка, якщо ти вважаєш, що у вас можна вибирати президента, то назви мені, будь ласка, хоча б один рік, коли були вибори у вас в Росії і Путін приймав участь у дебатах. Що? Щоб Путін приймав в дебатах? Участі в дебатах, да. Здаро. Ну, Точно так же. Ведь знаете, что девять приводов, похсы пустовали, стояли. Да я вам задачу, думаю, сейчас. Этот. А зачем ему принимать э, в дебатах? Что такое дебаты это вообще? У него есть предвыборная кампания. Зачем ему дебаты? Ладно, не надо, не надо. Не было такого, так? Ні, нет, нет. Не не, не ні. Я не пам'ятаю. Може було, може, ні. Такого не, помню не було. Такой Скажіть мені, будь ласка. Назвіть мені, будь ласка, в Росії хоча б одного опозиціонера до Путіна. Хоча б одного. Жириновський. Що ви говорите? У нього такі самі погляди, як у Путіна. Хоча б одного оп опозиціонера. Комунистична... Смотрите, партія КПРФ, комуністична партія. Ні-ні-ні, хоч одного партия... опозиціонера, партия... як який критикує Путіна, критикує владу, не згодний з чимось, може висказуватися прямо проти Путіна. Путіна. А, Скажи мені, будь ласка. Жириновський всю життя критикував. Нічого все... він там не критикував. Нічого він не критикував. Я назвав, я назвав, ви назовіте тепер партії, які у вас опозиціонери оппозиция Зеленскому. Хотя бы одну. Европейская солидарность. Это нормально. А европейская солидарность идет в разрез э, с партия. Зеленским. Это оппозиционная партия. А партия Зеленского это слуга народу. Зеленский партия Зеленского это слуга народу. А европейская солидарность это партия Порошенко. Ага. Угу. А они не заодно. Ну, як, вони за Україну, але Порошенко критикує Зеленського. З чомусь згодний Знає з ним, чомусь не згодний. А, чи... Порошенко не каже, що Зеленський незаконний президент. Порошенко визнає його законним. Але в багатьох випадках не згодний. Ну, ну, yeah. Якщо ти вважаєш, що ти живеш в вільній країні, скажи мені, будь ласка, чи можеш ти разом зі мною, от я вийду в своєму місті на центральну площу? І ти вийдеш в своєму mm -hmm. місці на центральну площу. Ми просто будемо мовчати, стояти і пустими листочками. За скільки mm -hmm. часу до тебе чи до мене підійдуть мінти, спитати, що ти тут робиш? з пустым листком. Пустой листочек бумаги, oh, пустой Madreya, білий yeah. листок бумаги А4. Ты виходиш на центральну площу yeah, своего города, как... ты где живешь? Если ты как. Ты где если ты как виходишь, ну подожди, ти... дай ответить. Скажи, ты живешь? Ярославле, что в Ярославль. это большой город, правильно? Угу. Смотри, если ты выходишь как пикет, как пикет, ну одиночный пикет, я так И понимаю, шо? да? И шо? Ну с листочком. Ты же просто, ты же не просто так выходишь. Ну, ну. Это называется одиночный пикет. Ну. Одиночный пикет должен быть согласован. Ни. То есть ты подаешь. Не. То, то, то есть ты. Под... Не в России одиночный пикет не согласовывается. То есть ты подаешь Ни. одиночный пикет. Не, слушай, в Украине, когда украинцы выходят на протест Вони нічого не согласовують. Вони попереджають владу, що такого то числа будуть протести, будуть мітинги, будуть якісь проводитися дії, щось люди будуть робити на вулицях, забезпечте нам безпеку. І виходить поліція, яка охороняє цих людей, щоб не було ніяких ну, ніяких сутичок. В Росії законом в Росії законом одиночні пікети, одиночні пікети не запрещені. Одиночный пикет yeah. можно проводить, и можно выходить yeah. многим людям, расстояние между yeah. которыми должно быть от 30 до 60 метров, в зависимости в какой области, в каком городе ты живешь. Mm -hmm. Понимаешь? Одиночный пикет не yeah. надо согласовывать. И давай вы, I... если ты в свободной России живешь, если... мы с тобой сейчас поменяемся номерами телефоном, телеграмами, обменяемся, и мы с тобой будем на онлайн связи стоять в прямом эфире. Чтобы нас видели все. Будем в ТикТоке вести трансляции в Инстаграме, где ты захочешь. И вот за сколько времени к тебе подойдут менты и ко мне. И мы молчим. Мы ничего не говорим, ни ментам, никому. Просто молчим с пустым листком. Ты звук выключил, что ли? Я слушаю тебя. Нет, ты звук выключаешь, что ли? Это слабая ну, позиция. Я слушаю тебя. Ты, во-первых, смотри, э -э ты, во-первых, не даешь говорить. Ты сразу перебиваешь, выключаешь нет, звук. Ты начинаешь оправдывать, что у вас нельзя одиночные пикеты проводить. Вот такая Смотри, вот у вас вот ты такая можешь, политика. Ты можешь, ты можешь в гугле забить «Ярославль одиночные пикеты» и посмотреть, проводятся они вообще или нет. Это раз. И все одиночные пикеты в основном против власти. Это раз. Во-вторых. Я могу выйти у себя а, на улицу и крикнуть, что Зеленский самый лучший президент. Если ты выйдешь у себя на улицу и крикнешь, Путин самый лучший президент. Я думаю, что тебя завтра уже не будет здесь. Подожди, ты можешь выйти на улицу и сказать, что Зеленский самый лучший президент? Да. Ты можешь и мне в, ничего не будет. Ты можешь и мне выйти ничего и сказать. Подожди, подожди, подожди. И мне ничего не будет. Подождите. А если ты скажешь, что еще Путин раз, самый еще лучший Еще раз, еще раз, еще раз. Ты отвечаешь. Я думаю, что Ты тебя... сейчас отвечаешь, что ты можешь уверенно сказать, что Зеленский самый лучший президент. Что ты его да, уважаешь. Могу выйти на улицу Все... и сказать да, этому. Не, сказ... не просто кричать, Зеленский самый лучший президент. Что ты можешь аргументировать? Ты можешь сказать, что он самый лучший президент. Он на... какую-то какие-то аргументы привести к этому. Он охраняет. Там, он лидер хорошего государства. Он стоит за свой народ. Там, я не знаю, какие-то аргументы привести к этому. Правильно? Ты можешь это сделать? Угу. Да? Ну, смотри, да, смотри, я тебе... я... смотри, я могу, я могу сказать, я могу сказать. А, а, Мерц а, а ты не, а ты не можешь? Смотри, я могу а сказать, я я отвечаю, я отвечаю. Ты не можешь. Я отвечаю. А ты не можешь. Я отвечаю. Ты слушаешь? Mm -hmm. Слушаешь? Mm -hmm. Слушай, слушай. Я могу назвать любого президента любого государства лучшим, Которое не напало на мою страну. И не убивают моих людей Если же я Выйду да, да, на да, улицу да, да. Либо публично Где-то в каких-то да, социальных да, да. сетях Буду говорить Что Путин лучший президент То меня да, не, будет. не будет Я тебе тебя сейчас покажу будет, видео да. Я тебе сейчас покажу видео нашей тебя блогерши тебя, скорее всего, Я тебе показываю слову... Видео блогерши Украинской Блогерша украинская Которая живет Ой, в Киеве я тебе сейчас Привязан? подтвержу, я подтверждаю. Чем? Я подтверждаю. Что ты подтверждаешь? Ой, слушай, у нас есть блогерша украинская, Анька Алхимия, так ее называют. Она родом из Днепра, живет в Киеве. Так вот, она два раза публично на интервью называла Путина красавчиком. И она до сих пор живет, существует, работает в Украине. Угу. Угу. Уже после 14-го года войны с Россией. И вот недавно она это подтвердила снова на интервью. К сожалению, к моему сожалению, эта mm -hmm. сука до сих пор еще существует в моей стране. Ее еще не грохнули. Mm -hmm. К моему mm -hmm. горчайшему сожалению. Mm -hmm. well, Но да, нормальный, адекватный человек в Украине никогда не скажет, что Путин, который убивает людей, который ворует детей, который педофил, который диктатор, который убийца, нормальным вообще является, вообще он является каким-то человеком, не то что президентом. Он диктатор вашего государства. По поводу пикетов ты обосрался. Ты не выйдешь никогда uh -huh. с пустым листком, потому что ты проиграешь в этом батле со мной. А называть uh -huh. убийцу, преступника, который напал на мою страну каким-то хорошим, я не смогу. А сейчас, если ты uh -huh. можешь назвать Зеленского лучшим президентом, называй, докажи чего тебе доказать что ты можешь назвать у зеленского лучшим президентом я тебя привел, привел так называй мне, называй нормально. ты же можешь да это делать я это но ты же можешь могу? не не, не ты можешь это сделать я называй это сказать... нет ты можешь это сделать называй Знаешь, ты нет думаешь, говори что? ты сейчас на публике сестра? говори и что давай я запишу как ты это скажешь угу. так у тебя уже запись наверное идет нет давай на телефон запишу тебя зачем ну как ты же только, сейчас только публично, не снимай, ты, публично... Не ты сейчас публично только заявляешь? Не Давай только не снимай. Ну ты видишь, ты обосрался. Видишь? Ну, по, по твоей логике, да? Не по моей я спорить не буду. Зачем ты, ты сказал? Не зачем ты, не ты сказал? А... Зачем ты сказал то, что ты не можешь сделать? Ты сказал, что ты можешь, а ты не можешь. Ага. Ну так сделай то, так что ты можешь сказал, сделать, это же ты легко. Это ты что ты не... Это ты ж... Я не хочу этого делать, я могу, потому а -а -а. что есть примеры, где люди это делают. В Украине есть публичные люди, которые говорят, что Путин какой-то там красавчик, понимаешь? Я тебе говорю, что есть пример, но этот пример для меня противный, отвратительный. Я этого делать не хочу, но я могу, и мне за это ничего не будет, потому что блогерша Анька Алхим сделала ей... Нет. А теперь ты докажи, покажи. Да чем докажи. ты доказал? Покажи, знаете, где она это сказала. <сёк> и в каком году это было? После 14 -го года уже было, а потом а, недавно после 14 -го. было. Ну 14 год это тоже после 14 или 15 и, и недавно да? она подтвердила. Недавно это когда? В каком году? Вот. А как она подтвердила? Ну, Еще вот раз на сказал, интервью. Касаться, Смотри, или, да? вот интервью последнее ее. В этом году. Политик. Ну, и что? У Сейчас. Сейчас. А зараз кто наиплывовейший э, политик? У света. Хочется сказать Путину? Да. А ты не слушаешь, да? Ну, я считаю... Нет, ну, слушаю, как... это тема. Получит... Ты слушаешь? Но. Ну, так она только что сказала. Она считает, что Путин самый влиятельный политик в мире. Ты... Я... Но. Я не слышал. Ну-ка, еще раз. Не слышал? Так надо слушать. Ну, так еще раз включи. Там, ты хочешь сказать это Путину и все. Я вот дальше не слышал, что сказал. Надо было слушать. А, все, не включишь больше? Я хочу найти старое видео. Давай, ладно, короче, блядь, не ладно. Ну ти або сразу, Давай, ти не Зеленський. Скаж... Не... не сказав, що Зеленський, звісно. А Аньку Алхім, а Аньку, от я за свободи. Свобода в Україні. Як отака Паскуда може досі існувати в моїй країні, скажіть? От скажіть мені, будь ласка, як? Вона кричить, що вона дуже допомагає армії. Вона якісь збори проводить чи що в неї звіти є. Вона каже, що вона звіти не робить, бо їй соромно. Казати хлопцям, щоб вони записували відео з подяками. Мені теж соромно хлопцям казати з вас обов'язково відеозвіт. мені теж соромно, що хлопці мають звітувати, але так волонтерство не буде працювати. Якщо ті, хто донатять, не будуть бачити, що їхні гроші доходять до фронту і хлопці їх отримують, якщо люди не будуть бачити, що є звіт. За отриману допомогу, то люди більше донатити не будуть. Тому якщо людина хоче допомагати, то хлопці всі розуміють, що треба записати це відео, сказати, що ми отримали від такої то людини ось таку допомогу. Це, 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 це не просто бажання вихвалятися волонтеру чи блогеру чи будь-кому, щоб ось я велика молодець, відправила хлопцям, і вони нам тут всім дякують. Ні, це звіт. Це звіт за ваші гроші, бо ви донатите, хтось донатить останню копійку, хтось віддає останній, хтось донатить величезну суму, вкладає в допомогу. І ця людина має бачити, що його гроші пішли туди, куди треба. І коли Анька Алхім каже, що вона допомагає дуже сильно, то я б хотіла побачити її допомогу. Я б хотіла побачити, бо я бачу, як вона називає Путіна красавчиком, але я не бачу, як вона допомагає. Я не бачу цього. А коли прижали її СБУ, вже, вже на ню статтю катають, що вона То вона вже пише відео з машини, з такими баньками, запухшими, що вона поняла, що Тімоті не треба слухати. Уявіть, їй дійшло. Десять років війна, їй тільки дійшло, що тімоті не треба слухати.